Ребят, всем привет! Я говорила, что выпущу видео вечером про Майнкрафт. Но мы тут с моим вот братом, к нам приходила какая-то бабушка, она цыганка. Предлагала какую-то бумажку почитать, что будет, короче, огненная какая-то битва, что-то было наводнение, а будет теперь с огнем. Вот у нас с подругой сегодня сгорел дом, 4 дома почти сгорело. Но один из них полностью сгорел, и Кемерово сгорел. Такое прям совпадение. Но мы эту бумажку, вот мы ее хотим спалить, потому что, не верится цыганкам, вы знаете, думаю, все, она может обворожить и украсть все. Лучше сходить в настоящую церковь и попросить по-нормальному дать бумажку. Тем более эта бумажка не горит почему-то. Она вообще не горит. Поэтому вот пытаемся тут спалить все, что есть. Сейчас будем, ребята, палить. Ребят, сейчас подождите чуть-чуть. Ребят, я тут, никуда не ушла. Просто хочу туда подкинуть спички. А она, как назло. Все. Сейчас будет костерчик. Сейчас. Ребят, подпаливаю. Погоди, горит, Ладно, ребят, сейчас потерпите. Я тут, все нормально, просто... Ребята, вообще не хочет гореть. Знаете, просто не хочет. Ладно, ребят, на этом я уже... Ребят, у нас там собака, был чужой кот во дворе, и наша собака ее сразу начала прогонять. Ребят, вот иду домой. Моя сестричка Ариша, помаши, Ариш, привет. Ариш. Аринка не любит позировать. Ладно, ребят, не знаю, даже что снимать. Давайте, у нас кошка, ее зовут Кусачка, родила маленьких котят. Пошлите сходим к котятам. Они вот тут, вот, она их перетащила сюда. Вот они, ребят, маленькие. Тут девочка и мальчик. Ребят, плохо видно? Тихо. Вот они, маленькие котятки. Ладно, ребят, пускай они спят, а мы пойдем. Не будем их тревожить. Цветочки мы рвали тогда. Ладно, ребят, в этом видео наше подходит к концу. Сейчас где-то минут через 10 я... нет, подождите, ребята, у нас изменяются планы. Мой брат затеял что-то хитрое. Ладно, ребят, давайте всем пока. Видео потом чуть-чуть позже выпущу, минут через 10.